Время 6:29. Первая работа. Так, нам здесь нужны вещи. Oh. Thank you very much. Oh God, no way. How much? 200. 200. Все, машинку открыли. $200. 70 заработок, 130 компаний. У нас следующая машина Chevy Equinox 2016 год. 21 миля, ехать 22 минуты. Так, у нас одна из тоже легких работ. У человека сломался ключ. Делаем копию. Так, копия есть. Все, ключ нарезали. Из-за того, что у нас есть сломанный ключ, но тем не менее он прописанный, нам даже программатор не нужен. Берем этот ключ, включаем буквально на 3-5 секунд, дождаемся, пока отключается иммобилайзер, выключаем, включаем новый ключ, также на 5 секунд где-то. Все, у нас выключился, ключ прописан. Так. So, key is done. Alright, thank you. You're welcome. 220? Yep. Date. 7:17. Так, время уже 7:17 утра. Получается, мы с утра сделали 420 гроз, 20 ключей, 140. Мой заработок 260 компаний. Алхамдулилlah, перед завтраком $140. Можем ехать домой, позавтракать и дальше работать.